вот мы тут маленечко решили выехать на своих вторых вильчиках. Вот тут у нас будет костерочек, и мы будем готовить слякоть. А тут мы поставили чаечек кипятиться. У нас после ночного дождя нормально все разгорелось, потому что ватные диски, пропитанные парафином, рулят, друзья, рулят. Красотень какая. Боже, какой запах. Запах вкусный, кстати, он очень вкусный. Ну вот, начался процесс приготовления. Да, там фольга как будто и не готовилась столько слоев. Вот. Больше я на костре это доготавливать не буду. Сразу говорю.